Привет, ребят. Короче, спринтер приехал. Когда он движется на скорости, и звук такой с этой стороны идет, как будто резина терется. Что такой звук? Но он больше звук отсюда идет. Он приехал вчера, я его ВДшкой побрызгал. Там и там. Думал, что перестанет, ни хрена. Короче, мы его подняли. Сейчас будем проверять. Я поставлю на козлы его и будем проверять, в чем дело. Может быть, подвесной подшипник накрылся. Но пока без понятия, потому что звук отсюда идет. Ну, звук может и оттуда сюда больше выдавать. Мы не знаем. Сейчас, короче, я на козлы поставлю и будем искать проблему. Сейчас можем, в принципе, завести, мы посмотрим. Этот как будто жует резина. Да не, я на той стороне буду проверять. Смотрите, слушайте, какой звук. А ну давай, поехали. А ну давай вперед, чуть прижмись, я ВДшки побрызгаю. Стоп. Еще раз услышите звук скрипящийся. Слышали? О, как сверчок, бля. А ну давай. Я знаю, сюда. Может, БДшка попала туда уже? Да. Что он перестал скрипеть? Давай. А ну еще раз. Да не. Да, загоняем. Все смотрели. И, сука, этот скрип. Мы все ВДшкой смазывали. Все точки. Подшипники, крестовины. Да, но дело в том, что он может здесь, а звук отдает кардану по всему, как радио. Потому что пустотело внутри и тонкое железо где-то 1,5 миллиметра. Вот смотрите, где он нахуй нашел я его. Лук. Сейчас назад сделаю. Вот он вниз. Вот его слух. Блять, руку захерачился. Немножко. Смотрите. Слушайте. Да, с того идет.
Так что, ребят, у кого такая херня, звук идет, особенно на задний ход, когда даете, то это крестовина. И все, больше ничего не надо. Здесь нельзя его расфухарить, потому что тут заводской. Тут они вальсовали или прессом загоняли крестовину. Единственный вариант брать новый кардан. Есть такие люди, которые делают сразу разборные крестовины, и плюс масленка становится здесь, и можете смазывать. Это на моем такой. Мы покупали тогда почем? 700 или 600 фунтов? 600, да. 600 фунтов стоил с подвесными подшипники. Ребята, мы нашли проблему. Это вот в этом крестовине. Можно, конечно, найти вот этот кусок части, но вам сразу скажу, что нежелательно. Потому что этот вес кардан, он отбалансирован полностью, от начала до конца. Другой возьмете, уже баланс другой будет. Все, всем пока. У кого какие вопросы, напишите комментарии, ставьте лайки. Бай-бай, удачи.